brothers and sisters, I greet you in the name of the Lord Jesus. Дорогие братья и сестры, приветствую вас именем Господа Иисуса. Welcome to yet another episode of Beauty for Ashes. Добро пожаловать в очередной эпизод передачи «Украшение вместо пепла». We serve such a good God, Мы служим такому благому Богу, a loving Father. любящий Отец. And for several weeks, He's been teaching us about how to put on the garment of praise and cast out the spirit of heaviness. И на протяжении многих недель Он учил нас о том, как облачаться в одежды славные и избавляться от духа унылого. We've looked at Paul and Silas, who took their eyes off their pain and focused on the Lord. Мы говорили о том, как Павел и Сила, они не смотрели на свою боль, но сосредоточились на Боге. We've looked at David, who took his eyes off his challenges and he looked up to the Lord. Мы говорили о том, как Давид переставал смотреть на свои испытания и взыскивал Господа. We've looked at Jehoshaphat, who took his eye off the battle that was before him and just began to worship the holiness of God. Мы говорили о том, как Иосафат переставал смотреть на битву, которая разворачивалась перед ним, и начинал поклоняться святому Богу. The devil wants to discourage you. Дьявол хочет сбить вас с толку. He wants to put weights upon your soul that will weigh you down. Он хочет возложить на вашу душу тяжкое бремя, которое будет давить на вас. And you know, the Bible says that since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight. Писание говорит, что, будучи окруженными таким облаком свидетелей, давайте свергнем с себя всякое бремя. Since we have the examples of these men and women of God who have gone before us, let us lay aside every weight. Имея столько примеров мужей и жен Божьих, которые были перед нами, давайте свергнем с себя всякое бремя. Today, I feel in my spirit we should do something special. Сегодня я чувствую в духе, что мы должны сделать что-то особенное. I'm not going to teach or preach today. Я не буду сегодня учить или проповедовать. We're just going to meditate on the awesomeness of God. Давайте поразмышляем о величии Божьем. So with an attitude of worship, И облеклись в готовность поклоняться. I want you to think about how good the Lord has been to you Я хочу, чтобы вы вспомнили, как благ Господь к вам. and begin to speak to Him about His goodness. Начните говорить Ему о Его благодеяниях по отношению к вам. I want you with words to remind your soul about the goodness of God, Своими словами, своими устами напомните своей душе, как благ Господь. so that you can tell your soul, why are you cast down? Put your trust in God. Чтобы вы могли сказать своей душе: что унываешь ты, душа моя, уповай на Бога. And with my very little knowledge of God, I will also speak about the goodness of God. И при том, что я так мало знаю Бога, я буду все равно провозглашать, как Он благ. There are some things we know about God, however, it's our head knowledge of God. И тем не менее, есть то, что мы знаем своим разумом о Боге. So we sometimes speak about these things, but it's not in our hearts. И иногда мы говорим то, что мы понимаем, но этого еще нет в нашем сердце. So this time I want you to meditate on the goodness of God with your mouth and with your heart. Поэтому сейчас я хочу, чтобы вы поразмышляли о благости Божьей, исповедали это своими устами и размышляли об этом в своем сердце. He is such an awesome God. Он такой великий Бог. His glory is far above the heavens. Его слава превыше небес. His glory is too much for the heavens. Его слава слишком велика, чтобы небеса могли вместить ее. If His raw glory enters into heaven, heaven will be destroyed to ashes. Если бы Его слава в чистом виде вошла в небеса, то небеса были бы разрушены и сожжены дотла. So the Bible says that He tones down His glory, or He humbles Himself to enter into heaven. Потом Библия говорит, чтобы вступить в небеса, Бог приглушает яркость своей славы, Он преклоняется. So can you see how small your problem is before Him? Поэтому видите, насколько невелика, насколько мала проблема ваша по сравнению с величием Бога. Do you know what it means to create the worlds out of nothing? Знаете ли вы, что означает сотворить миры из ничего? We as human beings, we feel so proud and arrogant when we invent something. Когда люди что-то изобретают, они чувствуют гордость и превозносят себя за это. But no matter what we think we invent or create, we use raw materials. Но независимо от того, что мы создаем или изобретаем, мы используем какое-то сырье. But the only raw material God used was His Word. Но единственное сырье, исходный материал, который Бог использовал при создании нашего мира, это были слова. The Bible says He calls those things that be not as though they are. Библия говорит, что Он называет несуществующее как существующее. With His word, He called light into existence. Словом Своим Он создал свет. The Bible says He created the heavens and the earth by His great power. Библия говорит, что великой силою Он сотворил небо и землю. He created the earth out of nothing. Он создал землю из ничего.
Look at the amount of planets that he has created. Посмотрите на эти планеты, которые Он создал. We cannot even count them. Мы не можем даже их сосчитать. The Earth belongs to one galaxy, Земля входит в состав одной из галактик. and there are so many uncountable galaxies. Но существует так много неисчислимых галактик. But the Earth belongs to one small galaxy, and that galaxy has over 100 million planets. Но Земля входит в состав небольшой галактики, в состав которой также входит еще около 100 миллионов планет. Can you imagine how tiny the Earth is before God? Можете ли вы себе представить, насколько крошечной Земля кажется Богу? If one galaxy has over 100 million planets, Если в одной галактике более 100 миллионов планет, and there are so many galaxies, и есть еще много других галактик, all created by God. и все они созданы Богом, Even when you think about the sea alone, просто задумайтесь о море. there are many parts of the sea too deep for any human being to reach. В морях есть такие глубины, до которых еще не добрались люди. And so there are many sea creatures that we don't even know of yet. Есть морские существа, о которых мы даже не знаем. Our God created them all. Но наш Бог создал их всех. Look at the testimony of Israel. Взгляните, например, на свидетельство Израиля. Your God, he made a promise to a man called Abraham Наш Бог дал обетование человеку по имени Авраам and told him, to your descendants I will give this land. и сказал: потомкам твоим я дам эту землю в наследие. And for so many years the enemy has fought to keep them out of that land. И на протяжении многих лет враг не пускал его в эту землю. And even when they got scattered from the land, the Lord promised, I will bring you back to your land. И даже находясь в рассеянии, израильтяне получали обетование от Бога: я верну вас в вашу землю. 100 years passed. Прошло 100 лет, 300 years passed. 300 лет прошло, 500 years passed. прошло полтысячелетия, 1000 years passed. 1000 лет прошло. By this time, these people have spread across all the nations. К этому времени израильский народ рассеялся по всем народам, по всем странам. By this time, they had lost the Hebrew language. Они к этому времени уже утратили родной язык, иврит. By this time, they were persecuted and killed. К этому времени их уже много гнали и убивали. 1500 years passed. Прошло 1500 лет. By this time, when we as believers began to read scriptures and we saw promises about Israel, we said there is possibly no way this can mean Israel, it must mean the church. И к этому моменту христиане, читая Библию, обетования, данные Израилю, они говорили: невозможно, чтобы это значило Израиль. Это, скорее всего, означает церковь. And when Bible scholars read that, oh, the Lord will restore Israel back to their land, they said there's no way it is humanly possible. И когда библейские ученые изучали и читали обетование о том, что Израиль вернется на свою землю обетованную, они думали, что это невозможно. They began to say, oh, it must mean the church. Но они начали говорить, что это, скорее всего, относится к церкви. They said it must mean some sort of spiritual restoration. Они говорили, что это, скорее всего, речь идет о каком-то духовном восстановлении. 2000 years passed. Прошло 2000 лет. And the Lord did a miracle and brought them back to their land after 2000 years. И спустя 2000 лет Бог творит чудо и возвращает Израиль в свой собственный дом, в их землю. Do you still think your problem is anything before God? Думаете ли вы, что ваша проблема хоть что-то значит для Бога? Is your problem up to 100 years old? Вашей проблеме сколько лет? 100? Is your problem up to 1000 years old? Или ей 1000 лет? Do you know what it means for the Lord to bring his people out of Egypt and lead them for 40 years into the promised land? Знаете ли вы, что значит для Бога вывести народ из земли египетской и 40 лет водить их по пустыне в землю обетованную? For over 1 million people to go through wilderness without planting, without having farms, without anything, and God fed them. И речь идет о более чем миллионе человек, которые странствуют через пустыню, ничего не садят, никакого сельского хозяйства не имеют. Бог питает их сам. Do you know what it means for millions of people to be led through the wilderness and not one person was sick amongst them? Знаете ли вы, что значит, когда несколько миллионов человек идут по пустыне, и никто из них не болеет? Do you know what it means for food to fall down from heaven like rain, and they were gathering the food to eat? И знаете ли вы, что такое, когда пища падает с небес подобно дождю, и люди собирают ее и едят? Your God, the God that you serve, he divided the Red Sea into two, and his people walked on dry ground. Ваш Бог, Бог, которому вы служите, разделил Красное море напополам, и люди прошли по сухому дну. Do you know that your God destroyed all the gods of Egypt? Знаете ли вы, что Бог, ваш Бог, посрамил всех богов египетских? He struck their sun god, and the whole of Egypt was covered in darkness. Египтяне поклонялись солнцу, и Бог
поразило этого Бога, и весь Египет погрузился во тьму. He struck their goddess in the Nile River, and the Nile River was full of blood. Он посрамил Бога реки Нил, и весь Нил наполнился кровью. He swallowed up the serpents of Pharaoh. Он поглотил змей фараона. Do you know what it means for him to open the womb of Sarah? Вы знаете, что для него означало открыть утробу Сары, чтобы родила? A 90-year-old woman stricken in age. 90-летняя женщина, уже пожилая. The Lord defiled all biology and all science. Но просто Бог посрамил все законы биологии и науку. Without her normal female cycle, she conceived and gave birth. Уже находясь в период менопаузы, Сара смогла зачать и родить ребенка. The Lord, whose glory is too awesome to be contained by heaven. Слава Господня слишком велика, чтобы ее могли вместить небеса. Do you know what it means for God to become man to shed his blood for you? Знаете ли вы, что для Бога означает стать человеком, чтобы пролить свою кровь за вас? To save you from sin and to save you from hell. И спасти вас от греха, и спасти от ада. What is there that you think he cannot do for you? Итак, что же есть такого, чего Он не может сделать для вас, как вы думаете? After giving his life for you, Ведь Он отдал свою жизнь за вас. after giving his only son for you, Он отдал своего единственного Сына за вас. the most precious thing in his life he gave for you. Самое драгоценное, что у Него есть, Он отдал за вас. What is it that you think he can hold back from you? Как вы думаете, что вообще Он может удержать от вас, не дать вам? I want you to meditate on all this. Просто подумайте обо всем этом. Behold the goodness of the Lord. Взгляните, как благ Господь. He has inscribed you on the palms of his hands. Он написал ваше имя на своей руке, на своей ладони. He says, I will never leave you nor forsake you. Он сказал, никогда тебя не оставлю, не покину тебя. He says, I am with you even unto the end of the age. И Он говорит, я с тобой до скончания века. He dwells in light that no one can approach unto. Он обитает в свете неприступном. Yet he has chosen to live inside of you. И тем не менее, Он решил, что будет обитать в вас. Isn't he a good God? Разве Он не благой Бог? I want you to keep thinking of his goodness. Поразмышляйте о Его благости. I want you to keep thinking of his awesome power. Продолжайте думать о Его великой силе. He used a donkey to speak and to prophesy to Balaam. Он использовал ослицу, чтобы она пророчествовала Валааму. He did a miracle and opened the mouth and the understanding of a donkey to be able to speak. Он сотворил чудо, и ослица смогла думать и говорить. As I'm speaking these words, I see a woman here. You are worried about your child Говоря эти слова, я вижу женщину, которая очень беспокоится за своего ребенка. because you've been told that your child has a learning disability. Вам сказали, что ваш ребенок не сможет ничему научиться. And the Lord says, I should tell you, if he can open the understanding of a donkey and a donkey can speak accurately and speak fluently, then how much more your child? И Господь сказал мне сказать вам, что если Он смог сотворить чудо, и ослица смогла говорить, артикулируя звуки, и говорить бегло и внятно, то насколько же больше Бог может сделать для вашего ребенка? And I see the Lord laying his hand upon your child and opening up your child's understanding. И я вижу, как Бог просто кладет, возлагает свою руку на вашего ребенка и открывает его понимание. All of the wisdom of man is like foolishness before the Lord. Вся мудрость человеческая, как глупость в очах Господа. All the wonderful technology that you see and you open your mouth and say, this is awesome. All that wisdom is still foolishness before the Lord. Все эти замечательные технологии, глядя на которые мы смотрим и говорим, как здорово, все это глупости, все это глупое перед Богом. The wisdom of the Lord is far above us. Мудрость Господня намного выше, намного больше нашей. This is the God you serve. Вот такому Богу мы служим. Stop magnifying your problem before Him. Перестаньте превозносить свои проблемы перед Ним. Your problems are dust before Him. Ваши проблемы подобны праху перед Господом. Rise to your feet right now and let us pray. Давайте встанем на ноги и помолимся. Thank you, Lord, for speaking to us about your goodness. Спасибо Тебе за то, что Ты обращаешься к нам и говоришь нам, как Ты благ. Lord, we don't want to just have a head knowledge. Господь, мы не хотим просто головой все понимать, We want to have a revelational knowledge. но мы хотим иметь знание, которое открыто нам. Reveal yourself to us, Lord. Открой нам себя, Господь. Open our eyes to see you. Открой наши глаза, чтобы мы могли видеть Тебя. Open our hearts to taste your goodness. Открой наши сердца, чтобы мы вкусили Твою благость. Thank you, Lord, for the answer. Спасибо, Господь, за ответ. In Jesus' name we pray. Во имя Иисуса мы молимся. Amen. Аминь. I want you to spend the rest of the day meditating on God's goodness Проведите остаток дня, размышляя о благости Господа, until He fills your thoughts
пока Он не наполнит все ваши мысли. then you would see a great miracle in your life. И тогда вы увидите великое чудо в своей жизни. I look forward to seeing you again same time next week. Увидимся в это же время через неделю. And until then, God bless you. До встречи. Пусть Бог благословит вас.